Оно точно ебанет? Да, ну точно не понял. Отвечаю нахуй. В стену кидай. Как оно ебанет? Ну насколько сильно? Услышал. А что мы будем делать? Убегать будем? Нет? Не, будем просто тупо стоять. Туда я не буду туда. Ну, блядь. Не выебывайся. Ну быстрее, Баранова смотрим в окно. Да нам ничего не будет, давай. Баранов наводи. Давай. Только об этом, слышишь, об забор кидай. Сейчас перекинем. Там кто-то пришел. Там же давай. Давай. Шмаля. Ну, Давайте Игорю Ильичу скажем, у нас да быстрее, Тучка. пока не пришел. Давай быстрее, пока не пришел он туда. Давай быстрей.